Секреты есть, но всех секретов я вам рассказывать не буду. Мы испортили наш камин. Он у нас стал черный, страшный. Но мы сейчас это исправим. При помощи абразива я оголяю структуру металла. Медь выходит из-под золы, приобретает цвет старого самовара. Портал камина облачился в свой медный костюм от Дениса Аксенова. Такой элемент лофта вполне логично смотрится в нашем эклектичном интерьере. Очень солидно. Кстати, работу мастера по металлу Дениса Аксенова я узнаю уже со 100 метров. Конечно. Несмотря на то, что работы Дениса очень брутальные, для нас он постарался сделать это элегантно. Но вообще в нашей гостиной есть какой-то один общий стиль? Я предпочитаю не работать в одном стиле. Я все-таки придерживаюсь того правила, чтобы сделать стиль хозяев и обитателей дома. То есть всего понемногу? Да. Немножко лофта, немножко Англии, и ретро, и писательский стиль. Ну вот и долгожданный момент. Тревожно, волнительно, я понимаю. Да. Прошу, заходите. Ой, ой. Вау. Вау. Обалдеть. Очень круто. Это просто Камин такой, невероятно. Я даже не представляю себе, как уютно, как уютно. Как я понял. Что вам больше всего понравилось или что-то не понравилось? Вот ваше впечатление. Но мне больше всего понравился вот этот вот камин из меди, из чистейшей меди. Вот если бы я выбирал бы куски, я бы, наверное, вот камин бы выбрал. Каким-то волшебным образом угадали цвет, который я очень люблю. Вот это я